الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хвала Аллаху Субханаху ва Тааля за ту очередную возможность, которую Он нам дал, чтобы собраться в Его доме для изучения Его религии, Его книги, для укрепления своей веры. И мы продолжаем свой цикл лекций касаемо правил Корана, правил, которые мы можем вывести из книги Всевышнего Аллаха Субханаху ва Тааля. И сегодня у нас уже 5-й урок, 5-я лекция и 4-е правило. И хотелось бы сделать краткий повтор о прошлом уроке, о прошлой лекции, в которой мы говорили об аяте, о правиле, которое приходит в аяте. Аллах Субханаху ва Тааля говорит: «Валя тансауль фадля бейнакум». «Валя тансауль фадля бейнакум». О чем было это правило? О чем было это правило? О чем Аллах Субханаху ва Тааля говорил в этом аяте? О чем? Кто помнит? Прошлое правило было о чем? О милосердии, о снисходительности. Аллах Субханаху ва Тааля говорит: не забывайте о снисходительности по отношению друг к другу, не забывайте о доброте по отношению друг к другу, не забывайте о тех. То есть этот отрывок аята, как мы сказали, пришел в аяте касаемо развода. И в этом аяте Аллах Субханаху ва Тааля говорит: не забывайте о благочестии, о снисходительности по отношению друг к другу. И хотелось бы привести еще один пример на это правило, и потом, иншаллах, мы перейдем на 4-е правило. Один человек однажды развел свою жену. Это пример, который показывает нам вот это благочестие, снисходительность. Человек развел свою жену. То есть что-то же привело их к разводу. Что-то случилось такое, что заставило его сказать, что я тебя развожу. Но даже после того, как он развел свою жену, у него был двухэтажный дом, и он сказал жене и детям, которые были у них общие, 4 детей было общих. И он сказал жене: оставайся в этом доме и живи со своими детьми, то есть, которые ее дети, и его тоже, совместные дети, живи со своими детьми на 2-м этаже. А этот человек сам женился и жил на 1-м этаже своего дома. И он сказал: я тебя буду обеспечивать до тех пор, пока ты будешь жить в этом доме. То есть я тебя развел, ты уже не моя жена, но ты можешь со своими детьми жить. Этот случай произошел в наше время. И он сказал: можешь жить на 2-м этаже моего дома, живи там, я тебя буду обеспечивать всем, что нужно. И даже он говорит, что после того, как я развел, мои соседи даже не знали, что я развелся. И даже он говорит, родственники моей жены знали, что я развелся, но их отношение ко мне улучшилось после того, как я ее развел. Этот человек рассказывает. Он говорит: мои отношения с родственниками бывшей жены улучшились после этого случая. Потому что они увидели в этом человеке вот это добро, вот эту снисходительность. Да, по предопределению Аллаха Субханаху ва Тааля случилось так, что они развелись. Но он не стал, как обычно сейчас, да, то есть человек, когда говорит о бывшей жене, зачастую ты можешь услышать только плохие слова. Или когда женщина говорит о бывшем муже, зачастую это будут плохие слова. Никто не будет, редко такое может встретить, чтобы человек женщина вспоминала о бывшем муже, с которым развелась, с хорошими словами, хваля его.
говоря про его хорошие качества. Зачастую у нас это всегда будут плохие качества какие-то, вот он такой, она такая. Да нет, это вообще плохой человек. А этот человек нет, что-то случилось, да, он развел, но вот эта доброта, снисходительность, она осталась. Потому что этот человек остался человеком, этот человек остался мусульманином. Она была, твоя жена мусульманка, соблюдала, ты развел ее, но она осталась мусульманкой, это твоей сестрой по вере. И вас связывали хорошие моменты. Вы были в браке, вы были в никахе, вы жили совместно, у вас столько было ярких моментов. Это не значит, что сейчас вот это все нужно стереть. И вот это яркий пример воплощения этого правила в жизнь. Этот человек, я надеюсь, что он еще живой, альхамдулилля, пусть Аллах субханаху ва тааля даст ему баракят в его семье, которая у него сейчас, но вот такая история, машаллах. То есть понимание, воплощение этого аята в жизнь. И это нужно использовать во всех аспектах нашей жизни. У тебя был друг, бизнес-партнер, разошлись, но он остался твоим братом, мусульманином. Почему ты перестал с ним здороваться? Да, в бизнесе у вас произошли разногласия, вы разошлись, но с чего ты перестал с ним здороваться? Он перестал быть твоим братом-мусульманином? И он перестал быть человеком после этого? Нет, он человек, он твой брат-мусульманин. Вы столько лет были вместе, дело сделали, там, что-то построили, какой-то бизнес открыли. Разве это не хорошее? И об этом нужно забыть, что ли? И вот это то, к чему нас учили эти слова Аллаха субханаху ва тааля, где Он говорит: не забывайте о благочестии и о снисходительности по отношению друг к другу. И сегодня же это правило касалось отношений, взаимоотношений человека с человеком. Сегодня же у нас правило 4. И это правило касается самого человека. Это правило касается человека с самим собой. Это правило касается души человека. И слова Аллаха субханаху ва тааля, где Он говорит: «А'удhu биллахи минаш шайтанир раджим, балил инсану аля нафсихи басира, валау алqa ма'азира». В суре Киямах, судный день, это в 29-м джузе, это 75-я сура, Аллах субханаху ва тааля в 14 и 15 аятах говорит: но человек будет свидетельствовать против самого себя. Человек, он тот, кто будет свидетельствовать против самого себя. И Аллах Та'аля говорит, даже если он будет оправдываться. И если мы посмотрим на тафсир, и как здесь сказано, Аллах Субхану ва Тааля говорит: но человек будет свидетельствовать против самого себя, даже если он будет оправдываться. Он будет свидетельствовать против самого себя, прекрасно зная о своих делах, даже если попытается оправдаться и отрицать. И как еще Аллах Субханаху ва Тааля сказал в суре Исра, 17 суре, 14 аяте: «Икра китабака, кафа бинафсика льяума алейка хасиба». Аллах Тааля скажет в судный день человеку: читай свою книгу. Сегодня достаточно того, что ты сам сосчитаешь свои деяния против самого себя. В судный день человек сам против себя будет свидетельствовать. Сам против себя. Он не будет оправдываться, не сможет. Человеку будет дана книга, и скажут: читай ее. Автором этой книги будет кто? Сам человек. И он все прочитает там. Все прочитает в этой книге. Все, что делал. И Аллах Та'аля говорит, Аллах Та'аля человеку говорит, нам говорит: сегодня достаточно того, что ты сам сосчитаешь свои деяния против самого себя. И не сможет человек оправдаться. Не сможет человек тогда сказать: не было у меня времени. Не сможет человек тогда сказать: я ленился. Не сможет человек сказать: у меня не было возможности. Не оправдается. Ибн Аббас, радийаллаху анхума, Абдулла ибн Аббас, один из лучших толкователей Корана из сахабов, он говорит об этих словах: но человек будет свидетельствовать против самого себя, и он говорит: против него будут говорить его уши, глаза, руки, ноги и другие органы.
То есть, и Аллах Субханаху ва Тааля в Коране даже это говорит: «Яума ташхаду арджулухум, айдиякум ва арджулухум бима кану яксибун». И в тот день ноги и руки будут свидетельствовать о том, что человек делал, о том, что он делал. И Катада сказал, свидетельствуя против себя, в другой передаче говорится: если бы захотел посмотреть на него, то есть если бы ты захотел посмотреть на этого человека, то увидел бы, как он выявляет недостатки. То есть Катада объясняет, мы сейчас о тафсире аята говорим, он говорит, вот эти слова свидетельствуя против себя, в другой передаче говорится: если бы захотел посмотреть на него, то увидел бы, как он выявляет недостатки и грехи других, пренебрегая своими грехами. И человек, почему мы смотрим на другого человека? Мы смотрим, как говорят, ты смотришь на соринку, которая в глазу твоего брата, а бревна в своем глазу не замечаешь. То есть человек всегда должен возвращаться к себе, смотреть, что у него в душе. И на самом деле, если мы посмотрим, то есть этот аят призывает нас очищать свою душу. Этот аят призывает нас улучшать самих себя. Этот аят возвращает нас к такой теме, как намерение. Для чего ты что-то делаешь? И много книг на самом деле сочинено, много книг написано о душе, много слов сказано, всякие науки придумали, которые изучают душу. Но мы должны понять одно. Первое, Аллах Субханаху ва Тааля говорит: «Ваяс'алунака ани рух». В Коране говорит, и они спрашивают тебя о душе. «Кули руху мин амри рабби». И Аллах Тааля говорит: скажи, что душа, она подвластна Аллаху, она в руках Аллаха. «Вама утитум миналь ильми илля калиля». И не дано из знаний о душе, кроме как мало. То есть Аллах Субханаху ва Тааля нам поведал о душе, рассказал какие-то вещи о душе, но мало. И поэтому, когда мы приводим вот этот аят «Балиль инсану аля нафсихи басира», человек, он сам свидетельствует за себя, против себя. Он сам знает, что он совершает. И ты можешь себя завуалировать чем-то, как-то показывать себя другим, завуалировать себя какими-то качествами, которых у тебя на самом деле внутри нету. Но помни, вот этот аят, он разрушает все, чем ты пытался завуалировать себя, закрыть себя. «Балиль инсану аля нафсихи басира». Человек больше сам сведущ о своей душе, и он сам будет свидетельствовать против себя. И ты ничего не скроешь. И Аллаху Субханаху ва Тааля говорит также: «Ва нафсин ва ма савваха». Аллах Субханаху ва Тааля говорит: клянусь душой и тем, кто придал ей соразмерный облик. В этом аяте, в суре Шамс, Аллах Субханаху ва Тааля клянется душой. «Ва нафсин», клянусь душой, «ва ма савваха», и тем, кто придал ей соразмерный облик. И Аллах Субханаху ва Тааля создал душу. Аллах Субханаху ва Тааля создал ее, и Он знает о ней, о душе. И Аллах Субханаху ва Тааля в своих аятах, своими словами, Аллах Субханаху ва Тааля передает нам, что мы должны делать. Он учит нас, как воспитывать свою душу. И мы должны поэтому, тем более в душевных делах, когда это касается души, Аллах создал ее, и Аллах дал ей облик. Нам из знаний души дано очень мало. «Вама утитум миналь ильми илля калиля», сказал Аллах Тааля. Мало. И мы должны в этом вопросе всегда возвращаться к чему? К религии Аллаха Субханаху ва Тааля, к книге Аллаха Субханаху ва Тааля и к сунне пророка Мухаммада саллаллаху алейхи вассалям. И, к сожалению, часто приходится слышать, даже от мусульман, которые якобы для того, чтобы воспитать свою душу, якобы, чтобы
правильно выстроить свой внутренний интеллект, возвращаются к каким-то другим наукам, как философия, как психология или другие вещи, которые написаны человеком. И что, когда ты им говоришь: брат, сестра, но у нас есть религия, у нас есть Коран, у нас есть книга Аллаха, у нас есть книга от Господа, который создал нашу душу. И Он нам говорит в Коране о ней. И даже есть сура, в которой Аллах Субханаху ва Тааля говорит про душу, и до этого Он клянется 10 раз, Аллах Субханаху ва Тааля. «Ващамси ва духаха». Клянусь солнцем и его сиянием. «Валь-камари ида таляха». Клянусь луной, которая следует за ним. «Валь-нахари ида джалляха». Клянусь днем, который выявляет его сияние. «Валь-лейли ида ягшаха». Клянусь ночью, которая скрывает его. «Вассама и вама банаха». Клянусь небом и тем, кто ее воздвиг. Небом и тем, кто ее воздвиг. «Валь-арды» и землей, «вама тахаха», и тем, кто ее распростер. «Ванафсин вама савваха». «Ванафсин вама савваха». Клянусь душой и тем, кто придал ей соразмерный облик. 11 раз. «Фаальхамаха фуджураха ва такваха». И внушил ей порочность и богобоязненность. Аллах Субханаху ва Тааля внушил ей порочность и богобоязненность. И Аллах Субханаху ва Тааля говорит: «Кад афляха ман заккаха». После 10 клятв, после 11 клятв. И потом Аллах Субханаху ва Тааля начинает говорить о душе и говорит: «Кад афляха ман заккаха». Преуспел тот, кто очистил ее. «Ва кад хаба ман дассаха». И понес урон тот, кто опорочил ее. Аллах Субханаху ва Тааля после 11 клятв говорит: «Кад афляха ман заккаха». Преуспел тот, кто очистил свою душу от порочности, от плохого. И Он Господь, и Он Аллах Субханаху ва Тааля, который создал эту душу, дал некоторые знания о душе. И Он в Коране и через пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, в его сунне воспитывает, учит нас, как нужно воспитывать душу. И когда ты говоришь мусульманам, это мусульмане, когда ты говоришь: оставь это, почему ты вот этим залез в это, проблема не в том, что даже он читает эту книжку, да, или изучает это. Проблема в том, что он это берет как пример и начинает следовать этому, и берет это как эталон. И когда ты говоришь ему, они тебе говорят: но Аллах Субханаху ва Тааля же в Коране сказал: «Икра». Он начинает говорить: Аллах Субханаху ва Тааля же сказал: читай, изучай. Вот нужно изучать, значит. Но это же знание я изучаю и использую это в жизни. Но важно тут понять, что вообще из адаба получения ильма, из адаба получения знания, и даже на примере пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, что говорил, что он просил, когда просил знания? Он просил полезные знания. Он просил полезные знания. И когда он делал дуа, он просил: «О Аллах, убереги меня от знаний, которое принесет мне вред». То есть убереги меня от знаний, которые будут приносить мне вред. Поэтому удивляет слова этих людей, которые, говоря эти слова, вроде бы говорят правду. Аллах Та'аля действительно сказал: читай, изучай человеку. Человек должен изучать, читать, но он должен это делать, он должен изучать то, что ему будет полезно. И даже если он это изучает, читает какие-то книги, берет с них пример, но ничего не может быть выше вот этих слов. Ничего не может быть выше, чем слова Аллаха Субханаху ва Тааля. И эталоном воспитания себя, воспитания своей души является религия Аллаха Субханаху ва Тааля. Это важно понять. Это важно понять. Потому что многие люди на этом фоне начинают оставлять предписания Аллаха Субханаху ва Тааля. И опять-таки, вот эти слова «Балиль инсану аля нафсихи басира», но человек сам знает свою душу лучше. Вот этот человек, который так говорит, посмотри на свою душу.
Что у тебя в душе? Чего ты хочешь этим достичь? Поэтому мы должны обращать на это внимание. И от этого всего зависит наше намерение человека, для чего он делает что-то. Это все душевные дела, которые очень важны на самом деле. И это правило, чему нас учит это правило? Аллах Субханаху ва Тааля говорит: но человек будет свидетельствовать против самого себя. И из этого первое, что можно сказать, человек живет в этом мире, и он взаимодействует с людьми, люди его видят, он видит людей. Но когда-то бывают времена, когда человек остается один. Человек остается один, его никто не видит. И он говорит, сидит, но меня же никто не видит. И что-то делает. Плохое, греховное, его же никто не видит. Кто его видит? Кто что скажет? Никто ничего не скажет. Человек какой-то греховный поступок совершает, его никто не видит. Или даже, может быть, хороший поступок совершает, его никто не видит. Но кто видит его? Конечно, Аллах Субханаху ва Тааля видит его. А еще кто его видит? Кто еще его видит? Он сам себя видит. Это правило говорит о том, что человек сам себя видит. Но человек будет свидетельствовать против самого себя. Человек сам выйдет, против себя будет говорить. Когда человек совершает грех, вроде бы он думает, меня никто не видит. Но Аллах Субхану Тааля видит. Это мусульманин это понимает. Но также ты сам себя еще видишь. Тебе самому перед собой не стыдно? Ты сам себя не боишься? Что судный день твой рот, твой язык, твои руки, твои ноги будут против тебя свидетельствовать. Они придут и скажут, мы вот это делали, мы вот это сделали, мы так сказали. Вроде бы никто не слышал, никто не видел, но твой язык, твои руки, они слышали и видели. И они в судный день придут и будут свидетельствовать против тебя. И вот, как ученые говорят, вот на этом правиле мы должны воспитывать своих детей. То есть, когда ты ребенку говоришь что-то не делать или делать, например, ты его отпускаешь в школу или на улицу, и ему говоришь, не делай это. Ребенок, что он думает? Папа сказал не делать. Если ребенок может себя контролировать, держать себя в руках, он боится, он послушный, он не будет делать, но когда он будет понимать, то, что ты сам себя-то видишь, ты меня, папу, обманул, ты меня, маму, обманул, не сделал то, что я сказал, или сделал то, что я тебе запретил, но ты сам видишь, что ты сделал. И вот это, как ученые говорят, вот это нужно детям тоже объяснять, чтобы они понимали, что они сами видели свой проступок. Они сами видели вот это свой проступок, что они ослушались. И на этом фоне, если человека воспитывать, он всегда будет понимать, что вроде бы его никто не видит. Когда тебя никто не видит, ты расслабляешься. Все маски падают, ты себя не сдерживаешь уже. Но вот эта мысль, что ты сам против себя когда-то будешь свидетельствовать в судный день, и ты сам видишь, что ты совершаешь, вот это, возможно, будет причиной, то, что это остановит тебя от этого греховного. И Аллах Субханаху ва Тааля, что сказал после того, как поклялся 11 раз, Он сказал, преуспел тот, кто очистил ее. Преуспел тот, кто очистил ее. И это призывает нас работать над своей душой. Исправлять ее, работать над ней. И, конечно же, первое, с чего должен начинать человек, это делать дуа Аллаху Субханаху ва Тааля, чтобы Аллах Субханаху ва Тааля исправил его душу. Потому что все, что исходит, твои действия, искренность, это все исходит из души. У человека, мы часто говорим, то есть у нас нету вот этого смиренности в намазе, хушуа. Как ее достичь? Одно из путей – это исправление своей души, это работа над своей душой. Ты вроде, тебе говорят, какой хороший, он намаз читает, уранзу держит, он столько денег жертвует, про тебя говорят, но ты сам знаешь, что у тебя внутри и какой ты. И поэтому, как сказал
один ученый, он говорит, некоторые видят тебя богобоязненным. Он говорит, некоторые видят тебя богобоязненным, а некоторые видят тебя грешником. Некоторые видят тебя богобоязненным, некоторые видят тебя грешником. Кто-то видит тебя таким, кто-то видит тебя другим, однако ты лучше знаешь себя сам. Секрет, который не знает никто, кроме тебя, это секрет твоих отношений с Аллахом Субханаху ва Тааля. Никто, кроме тебя и Аллаха, не знает, какая связь у тебя и между Аллахом Субханаху ва Тааля. И пусть не обманут тебя те, кто хвалит тебя. Пусть не обманут тебя те, кто порицают тебя. Ибо истина говорит, Аллах Субханаху ва Тааля что сказал? Однако человек знает себя сам. Из опасности между покорностью и грехом то, что ты не знаешь, в каком из этих состояний умрешь, говорит. И поэтому пусть человека не обманывает, когда его хвалят там за что-то, или когда его порицают, пусть это когда его хвалят, пусть этого его, пусть он не радуется, пусть это на него не влияет. Когда его порицают, это не должно его огорчать, потому что человек сам знает лучше себя. Если тебя похвалили, иногда, может быть, по праву похвалили, но иногда похвалили, и ты понимаешь, что на самом деле я не такой, внутри ты это не понимаешь. Иногда тебя порицают, и ты понимаешь, что на самом деле я не такой. Тут важно понять, что человек сам знает себя, и он знает ту связь, которую он имеет с Аллахом Субханаху ва Тааля. И этого достаточно. И поэтому человек, который понял это правило, он не будет гордиться тем, что его хвалят, и не будет расстраиваться тем, что его порицают. И есть дуа, которые говорится, когда человека хвалят, да, Аллахумма джа'альни хайрам мимма язуннун. Когда человека хвалят, человек делает такое дуа. Аллахумма джа'альни хайрам мимма язуннун. О Аллах, сделай меня лучше, чем они думают обо мне. Вагфир ли ма ла я'лямун. И прости мне то, о чем они не знают обо мне. Валя туахидни бима якулун. И не взыщи с меня за то, что они говорят. То есть, Аллахумма джа'альни, вот человека похвалили, дуа делаешь за себя. Аллахумма джа'альни хайрам мимма язуннун. Сделай меня лучше, чем они обо мне думают. Вагфир ли ма ла я'лямун. И прости меня за то, о чем они не знают, потому что есть какие-то плохие качества у тебя, о которых ты скрываешь их сильно. Ты должен их скрывать. Потому что если человек не скрывает свои недостатки, грехи, значит он их не стыдится. А если человек не стыдится их, значит он не считает их за упущение, за плохое. Это самое опасное, когда человек перестает стыдиться своих плохих качеств, перестает скрывать свои плохие качества. Когда он это делает в открытую, это уже очень опасное состояние человека. И значит, если человек уже не скрывает свои недостатки, значит он не кается за них. И какие могут быть примеры быть этому правилу в нашей жизни? К чему мы можем еще отнести это правило? И обратим внимание на наше отношение к шариатским текстам. Кто к тому, к чему призывает Коран, к тому, к чему призывает наша религия. Что человек слышит ясный, очевидный текст, аят Аллаха Субханаху ва Тааля, или ему говорят, что вот так все объясняют ему, и относительно которого среди ученых нет разногласий. Но душа человека что? Склонилась к неопределенному решению. И невзирая ни на что, он остается недовольным. Он всячески пытается отвергнуть тот или иной текст, поскольку это не сочетается с тем, что нравится ему. Это какое-то религиозное предписание. То, что у нас есть в религии, то, в чем нету разногласий. Вот тебе говорят, надо вот так делать, а это надо оставить.
И человек начинает, что всячески пытается опровергнуть это, отвергнуть это, потому что это несовместимо, не сочетается с тем, что ему нравится. Какую-то вещь, я даже не знаю, что примером привести, вот какая-то вещь, тебе она не нравится, но она есть в религии. Ты должен воспитывать свою душу так, чтобы ты полюбил это. И приводятся слова одного ученого, который сказал: «Преславен Аллах, сколько злобы тает души многих людей по отношению ко многим кораническим предписаниям. И как бы им хотелось, чтобы этих слов не было, насколько же сильно зачерствели их сердца, словно кости, застрявшие в горле. Так они воспринимают эти тексты и их источник». И это все возвращается к душе человека. То есть вроде человек принимает, но внутри он не хочет это принимать. Внутри он хочет как-то обойти это. Но это болезнь твоей души, это проблема в твоей душе, которую ты должен исправить. А ведь человеку никак не поможет это, то, что он хотел опровергнуть эти тексты своей душой. Ведь он сам будет свидетельствовать, о самом себе. А положение верующего мусульманина в подобном вопросе должно быть таким, как описывает его Всевышний Аллах Субханаху ва Тааля. И он говорит в суре Ниса, 65 аяте: «Но нет, клянусь твоим Господом, они не уверуют, пока они не изберут тебя судьей во всем том, что запутано между ними, не перестанут испытывать в душе стеснение от твоего решения и не подчиняться полностью». Это слова Аллаха Субханаху ва Тааля. И поэтому мусульманин должен воспитывать свою душу на том, чтобы принимать всей душой, всем сердцем то, что есть в религии и то, что предписывает нам наша религия. И Аллах Субханаху ва Тааля говорит: «Клянусь твоим Господом, они не уверуют, пока они не изберут тебя судьей во всем том, что запутано между ними». Это обращение к пророку. То есть, пока они не изберут пророка судьей во всем, что запутано между ними. Не перестанут испытывать в душе стеснение от твоего решения. Пророк сам сказал так, у человека какое-то стеснение в душе, не хочет он это принимать и не подчиняться полностью. Поэтому мы должны воспитывать себя в этом ключе. И мы можем спросить себя, где мы можем еще применить данное правило. Некоторые люди, пусть Аллах Та'аля убережет нас от этого, заняты чем? Выискиванием людских ошибок. Выискивают людские ошибки и недостатки. Вот какой-нибудь недостаток увидел о человеке, все, сразу говорит, сразу находит, сразу видит людской недостаток. Занимается этим, не замечая, что? Свои личные ошибки, свои личные промахи, упущения. И вот что Аллах Субханаху, и вот что Катада сказал, мы это переводили в начале тафсира этого аята, что Катада сказал об этом аяте. Но человек будет свидетельствовать против самого себя. И он сказал: «Клянусь Аллахом, при желании ты можешь увидеть, как он проницательно замечает чужие недостатки и ошибки, забывая про свои». Вернись к своей душе, исправляй себя. А ведь это, несомненно, признак несостоятельности, он говорит. И как сказал Абдуллах аль-Музани: если вы увидите человека, который занялся недостатками людей, а про свои забыл, то знайте, что он впал в самообман. И приводится здесь история имама Шафия, говорит: до меня дошли сведения о том, что Абдуль-Малик ибн Марван, это халифа, который был в его время, сказал Аль-Хаджаджу ибн Юсуфу, это наместник Марвана, Абдуль-Малик ибн Марвана: каждый человек, он сказал, Абдуль-Малик ибн Марван, халифа, сказал своему подчиненному Хаджаджу ибн Юсуфу: каждый человек непременно знает свои недостатки, так укоряй же себя и ничего не скрывай. Именно поэтому один из праведных предшественников сказал: более всего полезна та искренность, когда ты признаешь перед Аллахом свои недостатки. Человек должен своей душой заниматься, себя исправлять, свои намерения исправлять, свои поступки исправлять. В жизни мы можем применить это правило и при таком обстоятельстве. Порой мы видим, как некоторые люди отстаивают свою правоту.
спорят о чем-то и отстаивают свою правоту там, где они явно ошибаются. Такое бывает. Бывает такое. Человек не прав, и вроде бы понимает, что он не прав, но отстаивает все равно свою правоту, где они явно ошибаются. И в глубине души своей они знают об этом, что они ошибаются. Как говорит этот ученый, он говорит, комментируя слова Всевышнего, но человек будет свидетельствовать против самого себя, он приводит различные оправдания и отстаивает их, хотя сам видит обратную картину. Человек сам знает свою душу лучше, сам себя лучше знает человек. Никто человека так не знает из людей, как сам человек себя знает. И вот опять, когда ты споришь с человеком, когда ты доказываешь обратное, но ты уверен, ты отстаиваешь какое-то мнение, но ты знаешь, что оно ошибочное, что оно неправильное, но ты отстаиваешь. Ты сам против себя свидетельствуешь. И данное правило учит нас одной вещи, такая вещь, как самокритика. Это правило учит нас самокритике. Человек должен критиковать себя за упущение, за те грехи, которые он совершает. А затем избавляться от своих недостатков, насколько это возможно. А ведь это и есть похвальная борьба со своей низменной душой, со своим нафсом. При этом человек не должен отмахиваться от своих изъянов и ошибок, оправдывая себя, находя себе оправдание. Мы часто, бывает, какие-то упущения делаем, а потом себя начинаем оправдывать. Нет, мы должны исправлять себя. Потому что если человек все время будет исправлять себя, он привыкнет к этому, он всегда будет потом всегда будет себя оправдывать. И мы должны помнить, что каждый из нас лучше, чем кто-либо другой, знает свои пороки, промахи и скрытые нравы. И можно привести пример из жизни одного из ученых, да помилует его Аллах, и он рассказывает о себе, он говорит, у меня были недостатки. То есть он говорит о себе, он рассказывает, у меня были недостатки. То есть он признавал их, самокритика это. У меня были недостатки. Я старался исправиться. Читал, что говорили пророки, да благословит их всех Аллах, а также мудрые люди нынешних времен. Я читал, что они говорят о нравах и нормах поведения, которые я пытался воспитать в себе. И он говорит, я старался многие годы, и в итоге Аллах Субханаху ва Тааля помог мне добиться многого в этом. И все благодаря Его наставлению и милости. Путь же к высшей справедливости, воспитанию души, умению разобраться в совокупности истин лежит через признание этих недостатков. Чтобы исправить свой недостаток, надо сначала его признать. И зачастую, когда человеку говорят, или ему говорят, что у тебя вот такой недостаток, или он сам иногда начинает видеть свой недостаток, он что, начинает себя оправдывать, говорит, не, я не такой, я не такой. Вместо того, чтобы взять и залезть туда и исправить это, он говорит, не, я не такой, я не такой. Он начинает оправдывать и начинает что? Не признает свой недостаток. А если человек не признает свой недостаток, он никогда не сможет себя исправить. Никогда человек, который не признает свои недостатки, не сможет исправить себя. И он говорит, то есть вот исправление себя лежит через признание этих недостатков, чтобы однажды любой другой человек мог извлечь из этого для себя урок, если будет на то воля Аллаха. И далее он привел, каким образом он пытался исправить их, упомянул, о каких он полностью избавился от каких недостатков и от каких он частично избавился. То есть этот ученый, он привел это для того, чтобы это был примером, как исправить себя. И также это правило, как мы вначале сказали, оно говорит нам о том, что в судный день, в день, когда человек не сможет сдвинуться с места, пока не рассчитается за все, в тот день его душа, он сам же будет свидетельствовать против себя. И поэтому мы должны исправлять себя сейчас, исправлять свою душу, чтобы наши дела были искренними, чтобы наши дела были правильными, чтобы наши отношения, наши взаимоотношения были правильными и искренними. Мы должны работать над своей душой и исправлять ее. И много можно привести
из слов посланников и слов пророков, которые говорили, вот, например, что сказал Нух, алейхиссалям, после того, как Аллах запретил просить его о том, что неведомо ему. Он сказал: «О Аллах, Господи, я прибегаю к Тебе, дабы не просить о том, чего не ведаю, и если Ты не простишь меня и не помилуешь, то я окажусь среди потерпевших убыток». Он признал свой недостаток, он признал какое-то свое упущение и попросил Аллаха субханаху ва тааля за него прощения. Муса, алейхиссалям, раскаиваясь в убийстве египтянина, сказал: «Господи, я поступил несправедливо по отношению к себе, прости же меня». Он простил его, и ведь он прощающий, милосердный. И в завершении хотелось бы привести слова Всевышнего Аллаха субханаху ва тааля в Коране о лицемерах. О лицемерах, которые признали свои грехи, спаслись, их покаяние было принято. Они исправились. И Аллах субхану ва тааля говорит: есть и другие люди, которые признали, то есть о мунафиках говорится, о лицемерах, есть и другие люди, которые признались в своих грехах. Они смешали праведные поступки со злыми. И ведь Аллах, возможно, примет их покаяние, воистину Аллах прощающий, милосердный. Таким образом, стало известно, что тот, кто не признал свой грех, он остается лицемером. То есть с этого аята можно вывести правило. Тот, кто не признал своего недостатка, он остается лицемером. Потому что человек лицемерит. Он сам себя обмануть не может. Он знает, что у него есть недостаток, но не признает его. Лицемерит. И прошу Аллаха субханаху ва тааля, чтобы Аллах субханаху ва тааля помог нам раскрыть нам самим для себя наши же недостатки, признать их и начинать исправлять их. И посредством этого улучшатся и наши поклонения. Они будут качественными, они будут искренними. Улучшатся наши отношения, появится искренность, когда человек исправит свою душу. И человек всегда должен работать над собой, исправлять себя. И это начинается с чего? Это начинается с изучения религии Аллаха субханаху ва тааля. Все начинается со знания, Аль-илму кабля аль-каули валь-амаль. Знание прежде слов и дел. И поэтому, в первую очередь, побуждаю себя и вас всех, чтобы мы изучали религию Аллаха субханаху ва тааля. И через его религию, через его коранические аяты, через его пророков, чтобы мы исправляли себя. И теми путями, которые Аллах субханаху ва тааля сам нас научил, теми путями, которыми нас научил посланник Аллаха саллаллаху алейхи вассалям. И ведь это лучший пример. И это лучшие знания. И преуспеет тот, кто изучит это, возьмет знания, обретет это и использует во благо себе. Субханак Аллахумма бихамдик, шаду ла иляха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар.